И то, что, опять же, вызывает бурные споры в обществе, вы вообще последовательный сторонник, насколько я успел выяснить, существования в башкирском языке разных диалектов, как минимум трех, да, так называемый канонический зауральский, если я ошибаюсь, поправьте, южный и северо-западный. Именно северо-западный чаще всего вопросы вызывает. В этом году в апреле был диктант, где в том числе был диктант на северо-западном диалекте. Ну, напомню тем, кто, может быть, не знает, кто-то говорит, что этот самый северо-западный диалект — это вовсе не он, а татарский язык литературный. И, соответственно, зачем выдумывать его, если его не существует? Вот примерно так, в грубой форме, это все звучит. Что вы на этот счет думаете? Прежде всего должен сказать, что трехдиалектное строение, состав как бы башкирского языка из трех диалектов — это не мнение, это не какая-то позиция, это уже общепризнанный научный факт. И научную проблематичность он утратил еще в 80-е годы, когда в Уфе прошла целая серия всесоюзных диалектологических конференций с участием ведущих тюркологов нашей страны, и существование северо-западного диалекта, который был выделен еще в 30-е годы, на заре вообще башкирской диалектологии, оно, в общем-то, перестало вызывать какие-то сомнения. Потому что говоры этого диалекта, говоры этой территории, северных, западных районов Башкортостана, сопредельных регионов, он действительно укладывается полностью и в лексическую, и в грамматическую, и даже, в принципе, в фонетическую систему башкирского языка. То есть, если мы посмотрим на грамматику северо-западного диалекта, то морфологические показатели, то есть то, как меняются слова, то, как они выстраиваются и так далее, они, в принципе, не имеют какого-то своеобразия в сравнении с южным диалектом башкирского языка, то есть по морфологии северо-западный — это продолжение южного. То есть не татарского? Про татарский мы скажем еще отдельно. Ага. Я к чему просто клоню? Просто вам кто-то скажет, вот типа я татарин из Казани, я понимаю хорошо тот язык, который на северо-западе Башкирии, и он точно такой же. Да, вот примерно так. Ну, собственно, я могу сказать, что я прекрасно понимаю татарина из Казани, и, соответственно, это башкирский. И мы оба будем в равной мере неправы. Собственно, почему? Потому что, закончу, собственно, про лингвистические характеристики северо-западного диалекта. То есть грамматика его, она южная, башкирская. В плане лексики, собственно, тюркские языки Урала-Поволжья, они вообще, в принципе, довольно мало отличаются друг от друга в лексическом плане, но пласт особенных диалектизмов, которые вот присущи именно северо-западному диалекту, он связями пронизан вообще с говорами северной части ареала проживания башкир, то есть с говорами башкир северо-востока Башкортостана, дальше Челябинско-Курганской области. То есть получается такая двойная сеть связей, которая делает этот диалект практически невыделимым из общей массы башкирского языка, общей массы территориальных говоров, территориальных вариантов башкирского. Он отличается только по фонетике, то есть по звуковому строю. При этом все говоры северо-западного диалекта в той или иной мере они демонстрируют вот те процессы, которые привели к образованию восточного диалекта, к образованию южного, то есть к образованию тех вариантов, которые были положены в литературный язык. То есть переход общетюркского «с» в межзубную «th» и оттуда в «х», он там начался. Переход «ч» общетюркского через мягкую шипящую в «с», он тоже начался, он прослеживается. Переход общетюркских «з» и «д» в межзубную «д», он тоже там фиксируется. То есть в конечном итоге все говоры северо-западного диалекта, они показывают те фонетические процессы, которые характерны для башкирского языка в целом. Другой вопрос, что диалекты, говоры, языки развиваются неравномерно, и, соответственно, есть говоры, в которых эти процессы дошли до своего такого логического завершения, где все выровнялось, и есть говоры, где все только началось. С другой стороны, когда производится атрибуция диалектов, это общее такое диалектологическое правило для российской науки. Дело в том, что в народном таком сознании, в обыденном сознании языковая самоидентификация, она не развита.
она в обыденном сознании не присутствует. Ну, она может присутствовать в ключе, что мы говорим по-своему, а они по-ихнему. Да, примерно так. Вот. И, соответственно, в случае, когда атрибуция конкретного говора, конкретного диалекта вызывает проблемы, она проводится по этнической самоидентификации тех, кто на нем говорит. Очень яркий пример – это демаркация в 60-е годы русско-белорусской диалектной границы, которая была проведена по границам теперь уже стран. Потому что на одной стороне люди считают себя русскими, на другой – белорусами, хотя говорят на одном языке. Что касается северо-запада Башкирии, то в конце XIX века первая российская перепись населения 1897 года показала самый высокий процент владения башкирским языком в Бирском уезде и в Белебеевском, то есть как раз на северо-западе. Ну, то есть люди определяли свою идентичность, и переписчики определяли свою языковую идентичность по идентичности этнической и национальной. То есть я башкир, значит, я говорю по-башкирски. Вот. И, соответственно, и в 50-е годы вот это соотношение, оно сохранялось. И, соответственно, если мы видим этнических башкир, которые говорят на своем родном языке, унаследованном от предков, то мы должны классифицировать это как башкирский язык. Логично. Что касается татарского литературного языка, то он действительно кодифицирован на основе, уже в советское время, на основе городского говора Казани. И да, действительно, междиалектные связи, они очень сильны, но, опять же, каков их генезис? Известно, что жители нынешнего Татарстана до 15 века говорили на языке палеотюркском, на языке чувашского типа, оставили после себя очень много эпитафий, и только в Казанском ханстве образовался тот идиом, который мы сейчас называем татарским языком. Под влиянием переселенцев-чингизидов и под влиянием их дружин, то есть переселенцев из Крыма, из Сибири, из Ногайской Орды, большого количества башкир. Кроме того, исторические документы, они показывают, что в 17 веке башкиры очень массово переселялись на северный берег Камы, и, соответственно, вот эти диалектные схождения, они могут иметь происхождение не того, что один язык развивался от одного корня и дробился, а они могут иметь контактное происхождение, причем центром этих явлений является все-таки Башкирия. И да, действительно, я считаю, что исследовать оба языка, башкирский и татарский, всю их систему надо вместе, причем снимая вот эти вот политизированные клише, и это прежде всего должно касаться на самом деле казанских коллег, которые стремятся упорно не замечать того, что исторические источники, данные переписи и даже реально действующая идентичность, она продолжает оставаться башкирской. Ну, а вот есть все-таки люди, я вот на примере своего общения могу сказать, что они вот живут на северо-западе и все-таки считают себя, ну, не уверенно, но так скорее татарами, что ли. Вот как? Они ошибаются или это просто отдельный случай, который не показатель? Люди имеют право считать себя кем угодно. То есть вмешиваться в то, кем люди себя считают, совершенно нельзя, но вот переписи показывают, что на северо-западе проживает порядка 330 тысяч людей, называющих себя башкирами. И прежде всего вот активность тех, кто выступает за более активное изучение, представление северо-западного диалекта, она сосредоточена на них. При этом никто не отрицает того, что на северо-западе есть достаточно большие массы населения, имеющие не башкирское происхождение. Это и потомки мишарей, это и потомки переселенцев, собственно, из Казанского края, среди моих предков такие есть, и на их языковую, там, этническую идентичность никто не покушается. Понял. Смотрите, а вот все-таки возвращаясь к северо-западному диалекту именно башкирского языка и к башкирскому южному, скажем, у нас есть все-таки некий такой канонический язык, ну, скажем так, в официальной журналистике, да, когда вот мы слышим новости на башкирском языке, мы слышим их на конкретном южном башкирском языке. И, соответственно, люди начинают думать, что вот он настоящий, а все остальное не настоящее. Это правильно, что так люди сомневаются? И нужно ли что-то с этим менять тогда? То, что люди так сомневаются, это как раз неправильно, и это результат очень непродуманной национальной языковой политики, которая велась в Башкирии в
20 веке, начиная с 20-х годов. То есть сама канонизация того, что мы сейчас называем башкирским литературным языком, она происходила под влиянием уже даже к тому моменту устаревших научных представлений о том, что вот есть языки чистые, а есть языки, смешавшиеся с другими, и что, соответственно, настоящим является наименее похожий на окружающий язык. То есть это представление, которое было сформировано в XIX веке русскими исследователями края, оно сейчас уже совершенно вненаучно, оно романтическое. Но, тем не менее, именно на его основе в 1923 году был декретирован башкирский литературный язык. И дальше произошла еще один большой такой политический и культурный просчет, что изначально планировалось, что Башкирия будет обеспечена вся образованием, образовательными материалами, кадрами на этом языке. Но в середине 20-х годов сменилось поколение руководителей республики, и тем очень удобным показалось, что Третья республика получает книги учителей и так далее из соседнего региона, это ведь меньше ответственности. И процессы, которые там происходят, были пущены на самотек. Башкирское население там было оставлено без соответствующего, я бы сказал, презрения, без соответствующего внимания, и мы получили то, что получили, мы получили раздвоенную идентичность, которая создает достаточно серьезную социальную фрустрацию там. Понятно.